К скрытому пляжу. От места, называемого Еленкой, после переезда труб через речку Вонючку, надо взять строго направо. Там есть небольшая тропа. Вот речка. Тропа идет вот, в живописном месте, между лесом и речкой. Довольно нахоженная тропа. Надо под ноги смотреть, много корней. Вот она, речка протекает, видно. Тут утки живут, плавают. Здесь небольшой мостик впереди. Дальше дорога идет по зеленым лугам. Меж озер, дубовых рощиц, на берег Десны. По дороге встречаются живописные озерца. В начале лета они полноводные, но после большой жары они становятся уже пору пересыхающими. Дуб почему-то пересох раньше красиво зеленый, сейчас пересох. Тут часто аист увидят, который охотится на лягушек. Красивейшие места нашей жуковской природы. Многих называют золотые кольца Десны. Десна и спереди, и слева, и справа. Это небольшой полуостров из рыбных лугов, заливаемый во время разлива. Окруженный Десной со всех сторон. Красота, да и только. Высокий лес на другом берегу Десны, как видите, он окружает нас со всех сторон. А позади нас коренной берег высокий. Нам ехать дальше. На берег речки, на пляж. Звуки природы. Лягушачьи концерты. Далее дорога приводит к Десне, которая поворачивает. Это поворот и находится скрытый пляж. Правда, на этот раз его оккупировали четырехкопытные рогатые животные. Вот мы и на месте. Правда, сегодня пляж во власти копытных. Пляж оккупирован четырехногими животными. Город Жуковка. Thank you.
от пляжа идем другой дорогой. По течению Десны по берегу. Она нас должна вывести к живописному берегу, где находится дом отдыха ВВС. Берег весьма живописный, и на нем обитают ласточки-нарушки. Видите, береговые ласточки гнезда свили. Кругом кипит жизнь. Стрекозы, птицы, рыбы охотятся друг за другом. На обрежном полете ласточки летают над водой, подхватывая водоплавающих насекомых. А рыбы выпрыгивают из воды. Красивейшее место. Тот берег дик и необитаем. Иногда туристы-дикари переправляются на лодке, ставят там палатки, чтобы быть вдалеке от людского гамма. Наш путь идет вперед, по берегу, вон туда, к соснам, на высокий берег Десны. Там проходит трасса до Турбаз. Четыре берега, сосновка. Кипит жизнь. Птицы летают, строят гнезда. А побережье очень живописное дальше. Заливные руга. Вдалеке играет музыка на турбазах. И пионер-ягли, деснянка, елочка. Колеи проезжаемые в сухой период года на Нивах и УАЗиках. Рыба плескается в воде. Вон крупная рыба прыгнула. В этом году уровень воды высокий, поэтому по берегу речки проехать не удалось. Тропинка оказывается по колено в воде. Поэтому озеро на заливном берегу. А объезжаем по тропинке слева, чтобы добраться к высокому берегу. А кругом кипит озерная полевая жизнь. В заливе нет, это Белая горка. Известный лыжный спуск для лыжников зимой. Красивейшее место нашего побережья. Там деснянка видно, пионерлагерь вдалеке. Музыка играет.
Это Зырное озеро в этом году полноводно. А обычно воды меньше, и можно пройти по берегу речки, но не в этом сезоне. Рыбаки обыкуривали речушку, проходящую между Десной и этим озером. Красивейшие пейзажи видны. Теперь сворачиваем от берега налево, там, где остатки лестницы, дом отдыха ВВС находится. Там мы поднимемся на коренной берег. Красивейшее место. Находятся турбазы ВВС, Сосновка, Адвитма. Вот еще одно заливное озеро на берегу Десны с островом посередине. В районе лагеря отдыха летчиков ВВС. Комары досаждают. Вот он, остров посреди залива. Комары, конечно, насаждают в лесу. Вот место бывшей лестницы, дом отдыха ВВС. Пойдем по ней. Подъем довольно крутой. Видно обломки лестницы, которая размыла со временем. Вот мы уже на середине подъема. Еще несколько метров, и мы наверху. Там, где видно перерыв от лестницы остались. Опа. Мы наверху. Вот дом отдыха ВВС. Налево дорога Деснянки, направо в сторону турбазы в 4 сезона.